Санкции против России ввели в 2014 году в ответ на аннексию Крыма и военную агрессию на востоке Украины. Их инициаторами стали США и страны Евросоюза. Эти ограничительные политические и экономические меры вводились в несколько этапов и были как персональными против конкретных людей и компаний, так и секторальными против отдельных направлений экономики Российской Федерации. Плюс существует Крымский пакет санкций. Это меры международного сообщества в ответ на незаконную аннексию Крыма и Севастополя. Санкции подразумевают замораживание активов бизнесменов, чиновников, компаний, в том числе государственных, запрет на поставки высокотехнологических товаров для военной сферы и товаров двойного назначения, которые могут быть использованы не только в гражданских, но и в военных целях, запрет долгового финансирования для нескольких компаний из Российской Федерации и запрет на инвестирование в российскую экономику. Финансовые ограничения для российских банков, ограничения на экспорт в РФ товаров и технологий для нефтегазовых проектов, запрет на участие операторов США в глубоководных, арктических и сланцевых проектах. Под санкциями США к 2018 году, по данным РФ, попали более 400 юридических лиц и порядка 200 граждан. Общее количество субъектов, против которых были введены санкции ЕС – 44. Кроме того, Европейский Союз ввел запрет на поездки и замораживание активов 155 физических и юридических лиц. За все время к санкциям против России присоединилось более 40 стран мира. По данным социологического опроса Кальмиусской группы, 47% украинцев считают введение санкций против Российской Федерации эффективными в разрешении конфликта. 31% украинцев считают, что это никак не повлияет на ситуацию. Что же происходит на самом деле? В определенной мере санкции повлияли на экономику России, но единого мнения в оценке масштабов этого влияния среди экономистов нет. По мнению ряда экспертов, санкции стали одной из причин финансового кризиса в Российской Федерации. Более близкой к реальности оценка Алексея Кудрина, нынешнего главы, так сказать, счетной палаты только Российской Федерации, который говорит о том, что санкции ежегодно приводят к убыткам примерно в полпроцента валового внутреннего продукта. По мнению других экспертов, кризис в большей мере вызван не санкциями, а снижением цен на нефть и другими процессами в российской экономике. И, на мой взгляд, роль упавшей тогда нефти была в несколько раз выше эффекта санкций. Эксперты сходятся в том, что санкции ударили по российским олигархам и бизнесменам близкого круга президента Владимира Путина. После введения США в апреле этого года новых санкций против 38 российских бизнесменов, официальных лиц и компаний, акции компании «Русал», принадлежащей Олегу Дерипаске, упали на бирже в Гонконге на 50%. Кроме того, на лондонской бирже резко подешевели почти все российские компании. Упал и российский рубль. Но и господин Дерипаски, и господин Вексельберг, Минфин тут же выделил средства в виде кредитов из государственных фондов. Точная сумма неизвестна, но порядок приблизительно ставит около $2 миллиардов. Действия санкций в первую очередь ощутили отдельные секторы российской экономики. Речь идет о санкциях в отношении нефтянки, речь идет о санкциях в отношениях оборонки и компаний, которые связаны с оборонными отраслями, и, конечно, санкции в отношении некоторых компаний, которым стало более сложно работать с долговыми обязательствами, размещать займы свои, получать финансирование из-за рубежа. В общем-то, по отдельным секторам Россия, так сказать, не имеет возможности доступа к западным технологиям, что бы мы ни говорили, но оборудование, технологическое оборудование, технологии добычи, скажем, того же самого газа и нефти, они на сегодняшний день концентрируются не в России. Но может ли влияние санкций вынудить российское руководство прекратить поддержку самопровозглашенных ЛНР и ДНР и закончить конфликт на Донбассе и вернуть Крым? Если бы усилить именно контроль за применением санкций, это дало бы свой достаточно ощутимый не только экономический, но и политический результат. Несмотря на негативное влияние нескольких факторов, экономика России все-таки адаптируется. В том виде, в каком санкции реально могут быть введены, российскую экономику они не уничтожат. А если они ее уничтожат, то, соответственно, и должного мотива менять свою политику у власти не появится.
По мнению Владислава Иноземцева, реальное влияние на Россию могли бы оказать очень жесткие санкции. Такими как, допустим, санкции против Ирана, запрет на покупку нефти, прекращение валютных расчетов, арест средств Минфина и Центрального банка за границей. Но ввести такие меры западные страны, похоже, пока не готовы, хотя и продолжают расширять и ужесточать санкции. Так, в конце июля Европейский Союз добавил в санкционный список 6 компаний, которые принимали участие в строительстве Крымского моста. А группа американских сенаторов представила на рассмотрение законопроект, который ужесточает санкции против России. Экономисты считают, что ограничения со стороны Украины также могут иметь эффект. Потому что российский оборонный комплекс исторически связан с украинским очень сильно. Чтобы санкции действительно повлияли на российскую власть, необходимо строго следить за соблюдением уже существующих санкций, полное закрытие операций с российским долгом, эмбарго на продажу нефти и газа, усиление санкций со стороны самой Украины.